Вітаю вас, это программа Наголос. Майже півроку тому наша сегодняшняя ешья заявила. Медичну реформу, в рамках проведення якої під виглядом реорганізації закриваються лікарні та знищується педіатрія, необхідно скасувати. Однак тоді вище керівництво держави зробило вигляд, що нічого жахливого не відбувається що все йде за планом. Про стан сучасної педіатрії, про те, як виглядає сьогодні система охорони здоров'я по українськи в найближчі 15 хвилин будемо говорити з народним депутатом України Іриною Спіріною. Вітаю вас! Добрий. День. Пропоную повернутися думкою зараз на пів роки назад. Саме тоді, коментуючи хід і початок медичної реформи в Україні, ви заявили, під виглядом реорганізації в рамках даної реформи нам пропонують закрити полікліники, лікарні, стаціонари. Час підтвердив справедливість ваших слів. Да, конечно, підтвердив тим, що реформа сьогодні. уничтожает наше здравоохранение. Что наши реформаторы забыли о том, что доступность, это самое главное, медицинской помощи в Украине, оно сегодня напрочь отсутствует. Отсутствует почему? В первую очередь мы забыли о том, что уничтожена та система Симашка, целостная, Комплексная, которая могла обеспечить и дать возможность людям ⁇ это доступность медицинской помощи, это бесплатность. Сколько и комплексность. система. Симашка иснувала в нашей краине? В нашей краине она существовала от начала Октябрьской революции. Система Симашка. Система Симашка ⁇ это система, которая сегодня пользуется и использует европейские страны. Европы, мира. И почему-то, да, под разными названиями совершенно верно. Но то, что произошло сегодня у нас в Украине, отбросило нас на 80 лет назад. Сегодня врач – это врач, который семейный. Он должен уметь все делать. Он должен быть и педиатром, он должен быть сегодня и терапевтом. Уничтожено за три года реформирования полностью специалисты. Узкие специалисты, которые перешли на второй уровень. Что же мы в результате получили? Мы в результате получили отток кадров. Люди, молодые специалисты не приходят сегодня работать. Мы получили сегодня на местах работают только пенсионеры. 60-70% это люди пенсионного возраста. И третье катастрофическое, то, что эти люди сегодня в полной мере, в полном объеме не могут обеспечить первичную медицинскую помощь. Что касательно педиатрии, педиатрия 14 стран сегодня Европы решили и четко у себя узаконили, что педиатрия должна быть, она должна существовать. 73% американцев, прежде чем пойти к семейному врачу, они сегодня обращаются к врачу-педиатру. Понимая о том, что есть понятие годов, истории, начиная с 19 века, почему-то доктора и сообщества пришли к выводу, что детский организм и взрослый организм, они отличаются. Я в... и а есть... Может быть. Конечно, есть, yeah. есть отличия, поэтому сегодня упраздните детскую педиатрию невозможно. Результатом всего этого мы получили что? Если мы даже с нашей союзной бывшей республикой Белоруссии сравним, у нас на два, сегодня в два раза выросла детская смертность. Давайте мы сравним сегодня инвалидизацию. Что происходит с детьми, которые инвалидизируются? 0,5% ежегодно прирост детей-инвалидов. О чем это говорит? О том, что дети выписываются на седьмые сутки из роддома. О том, что вовремя они не получают вакцинацию, о том, что наблюдение профильных специалистов, оно, они должны, оно должно ротироваться и идти поэтапно. Врач-неонатолог, врач-педиатр, врач, который наблюдает педиатр до 14 лет, это подростковый врач. Сегодня я повторяюсь и делаю акцент, что европейские 14 стран и мировые страны, та же Америка сказали, что да медиатор должен быть, а семейный врач это тогда, когда ну есть необходимость и желание у пациента. Какие аргументы пойти? на свой пропануете э, пропонуют э, инициаторы этой реформы? Знаете, что они вам кажут? Э, у меня складывается следующее впечатление, что реформаторы, прежде чем они готовили эту реформу, они Изучали. Что они изучали, мне непонятно. Но вывод Какие оч... конечно, световой досвет досвид, который совершенно не подходит под наше здравоохранение, mm. под украинское здравоохранение. Что произошло? Это в комплексе идет экономия бюджетных средств. Что произошло? Центральные районные больницы, я всегда беру в заголи сельскую местность, которая больше всего сегодня пострадала от этого. Центральные районные больницы закрываются. Вместо центральных районных больниц открываются так называемые округа и открываются фапы. Кто на этих фапах? средние медработники. На этих ФАПах сегодня доктора семейные, которые, как мы уже говорили, должны обслужить сегодня и детское население, и взрослое население, и геронтологическое пожилых людей. Ведь это же невозможно, это нереально. И когда бабушке 80 лет или ребеночку в 6-5 месяцев доехать и получить первую медицинскую помощь именно до Округа до округа медицинского ⁇ это очень сложно. Поэтому все, что произошло, это экономия бюджетных средств. И деньги, о которых я говорила, что сегодня экономить на здоровье людей, на здоровье детей, это аморально, это неправильно. А реформаторы, я повторяюсь, те, которые должны были четко аргументировать, к чему приведет экономия средств. Они этого не сделали. Даже сейчас продолжается реформирование. Уже помимо трех так называемых в регионах, в которых произошла реформа, оно семимильными шагами идет. Слідуючі регіони України ви нагадали про те, що е, сьогодні в лікарнях залишилися люди предпенсійного пенсійного е, віку. А чи є головна причина маленька зарплата, тому що саме така склала ситуація, Чи є ще інші причини? Е, е, очевидним являється що одна із головних проблем це економічна проблема. Вот то, чого ми почали з того з економії средств, закратілись больницы, больницы, это экономия средств. Сократились в этих больницах койки. Тем самым, что увлечет за это? Сокращение врачебных ставок. Естественно, сегодня доктора, которые получают в среднем, я могу сказать, 2 300. И то 2 300 семейный врач уже 2014 год 300-400 гривен не доплачивали. То есть говорит о том, что молодежь, которая имеет сегодня семью, имеет деток, доктора, которые заканчивают вузы, они не идут работать в медицинскую сферу, потому что приезжая в сельские местности, квартиры им не предоставляют жилье, как это было ранее при Советском Союзе, при э -э -э -э, Симашко, когда была эта система самой развитой, самой полноценной на сегодняшний день. Мы видим, что уходит наша молодежь работать в любые коммерческие сферы для того, чтобы выжить в этой сложной тяжкой жизни. Главные три кроки, которые необходимо сегодня сделать, чтобы хотя бы вернуться все до того, что было. Вы знаете, вот эти вот э, три. Шага, о которых вы говорите, они прописаны сегодня в нашем законопроекте, подготовленном нами э, коммунистами. Петр Николаевич Симоненко и я подготовили 2661. Там прописано о том, что разрушать то, что ранее было, его не надо. Оно структурировано. И что вернуться к тому, что ранее было, как я говорю, и сохранить педиатрическую службу и первичную медицинскую получение, полноценной медицинской помощь это все прописано в законопроекте. Даже есть законопроект о референтных ценах на медикаменты. Я как бы пользуюсь возможности. Я говорю сегодня, что произошло в государстве. На 100% сегодня подорожали не на 70, а на 100 сегодня медикаменты. И мы предложили... Вот мой законопроект, который лежит под сукном, там прописано, что сегодня есть референтная цена, которую устанавливает государство. И только государство может регулировать ценами. Мы что имеем на сегодняшний день в любую аптеку и три аптеки? В одной стоит столько, в другой стоит столько, в третьей стоит столько. Кто отвечает сегодня за кощунственный фармакобизнес? Вы задали запитание, ответите на него. Кто и сегодня отвечает за это? За это за сегодня. В первую очередь за это должно отвечать правительство, которое должно контролировать. Сколько бы мы не меняли, не меняли бы министров, смотрите-ка, за последнее время один министр, второй, третий министр. А что поменялось? От перемены слагаемых сумма не изменяется. То есть получается предыдущий министр, который фактически, ну, говорят, была комиссия у нас создана, специальная комиссия, которая проверила всю коррупционную складову работы этого министерства. Пришли к заключению, что да, коррупция присутствовала по тендерам. То же самое происходит и сейчас. И в этом так называемом министерстве сняли Мусия, сняли первого заступника. А что в результате? Пока экономика не будет работать в государстве, mm -hmm. пока экономически не будет сегодня заботиться государство о своих людях, ни о каком здоровье речи быть не может. Вы нагадали про министра? Про нового міністра. А, наскільки мені відомо, в Україні починається ще один, ще один новий етап реформування медичної галузі. Далі в програмі а, цитата з цього приводу: ваш коментар до тих подій, які сьогодні розвиваються в міністерстві. Будь ласка, дайте цитату. Від медреформи колишнього міністра новий міністр мріє одним стрибком перескочити до медстрахування. Але я дуже боюся, що такий стрибок теж призведе до катастрофи. Ірина Спіріна, народний депутат України. Того, що знову не так? Для того, щоб перейти к медицинському страхуванню, для того, щоб було оно не таким, як. Произошла реформа, разрушена все здравоохранение Украины. Для этого нужно, я повторяю, экономическая основа. Когда государство будет работать, когда государство будет давать и финансировать социальную сферу, такую как здравоохранение, вот тогда будет порядок. Когда на сегодняшний день сегодня предприниматели и любые э, люди, которые принимают человека на работу, они не заинтересованы за него платить, за его страховку. Что в результате появляется? Лю, проявляется людей не принимают официально на работу официально он числится там по, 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 по каким-то документам и о какой страховке идет речь когда казна пуста кто будет страховать что будем страховать сегодня это недопустимо это кощунственно и на этом этапе допускать в нищем государстве страхование это уже сейчас э, и статистические данные видно с Близько 80% українців психологічно готові платити за медичні послуги. Як ви ставитесь до цих цифр і чи насправді вони відповідають дійсності? Ви знаєте, коли ми говоримо сьогодні о тому, що пройшли якісь опроси, людей опрашували, а опрашували в основному частні страхові компанія. Я об этом знаю. Це Это піар частних страхових компаній. Так, да, люди знаходяться сьогодні на грані того, щоб для того, щоб отримати. полноценную медицинскую помощь, они хоть так, хоть так платят деньги. Так, так вот этот регуля... регулятивный так называемый механизм, регули... который регулирует ценообразование, ведь его же нет сегодня, его же не существует на самом деле. Поэтому для того, чтобы людей подвести к тому, что медицина должна быть платной, для этого должна быть равнодельственная какая-то в обществе. Для малоимущих оказывается определенные услуги за определенную плату. Для богатых людей за определенную плату. А вообще давайте-ка мы с вами возьмем, если мы говорим о 80%. Где сегодня лечатся богатые? Где они сегодня получают медицинскую помощь? В основном они получают медицинскую помощь за рубежом. Почему государство сегодня не заботится о нашем населении? А не заботится, потому что сегодня, наверное, есть другие насущные проблемы как закрытие коммунистической партии, да, отвлекают людей, как какие-то еще бунты, митинги, организовываются майданы и так далее, и так далее, для того, чтобы люди не видели, были отвлечены от основных проблем, социальных проблем, которые творятся сегодня, как я представитель медицины, врач в здравоохранении. Поэтому государство, правительство должно сегодня повернуться лицом, К своїм гражданам, особливо маленьким гражданім, наше здоров'я починається з пеленок, а закінчується в, в В віці. Якщо ребенок не получил здоров'я з пеленок, то його і далі цього здоров'я не буде. На цьому ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас. Сподіваюсь, глядачі провели ці 15 хвилин з нами не дарма. Це була програма наголос. Хай вам щастить. Legenda